Крысолов. Лирическая сатира. Город Гамельн. Глава первая. Старый Давин город Гамельн. Словом скромен, делом строг. Верен в малом, верен в главном. Гамельн — славный городок. В ночь, как быть должно комите, спал без спроса поисплошь. Прочно строен, чисто митен, до умильности похож, не подойду и на выстрел, на своего бургомистра. В городе Гамель недешево шить, только один покрой в нем. В городе Гамель недешево жить и помирать спокойно. Гривенник туша, пятак кувшин сливок, полушка творог. В городе Гамель не знай один, только товары дорог, грех. Спросим дедов, дорог, редок. Ни распоясавшихся невест, ни должников, и кроме пива ни жажды в сердцах, навес золота или крови — грех. Полстолетия, 50 лет, на одной постели благополучно проспавши спят дальше. Вдвоем потели, вместе истлели, тюфяк, трава, разница какова? Бог упаси меня даже 5 лет на одной перине спать. Лучше моську наймусь купать. Души Господь их принял и озаренье. А вдруг у них не было таковых? Руки, чтоб гривну взымать с гроша, ноги должок не додан. Но вразумите, к чему душа? Не глубоко ль негодный, как жардиньерка, гамак, кларнет в нашем быту предмет? В городе Гамельне отпиши ни одного кларнета. В городе Гамельне ни души, но уж тела за это. Плотный, прочный, столб коль дюж, дюжины стоит душ. А приосанится Георгин, ниц преклонись, Георгий. Города Гамельна гражданин, это выходит гордо. Не забывай, шкалеры, узреть Гамельн и умереть. Юрий Ирюай Ирюр унс нихт ан, в словаре не тронь нас, смесь. А глаза почему у них в землю? Во-первых, скромность и бережливость. Воззрелся, ан, пуговица к штанам. Здесь остановка, читатель. Лжешь, автор, очки втираешь. Все, Мальдорадо, когда ж и кто ж пуговицы теряет? Нищие, те, что от грязи сгнив, в спальне заносят тиф. Пришлые, скоропечатни бед, счастье бесплатный номер. В Гамельне собственных нищих нет, был было раз да помер. Тощие ж тело вдали от тел сытых зарыть велел пастор. И правильно, не простак пастор, не всем осанно. Сытые тощему не простят ни лоскута, ни штанной пуговицы, чтобы знал, где всяк, пуговка не пустяк. Маленькая диверсия в сторону пуговиц. Пуговицы весь склад и быт держится, треск застегнут, пуговица, про Адамов стыд, моды свободы сподних смерть, обывателю ты, что чуб бульби и будди пуп. Пуговицу все равно в прах, в грязь. Не теряй беспутной пуговицы, про Адамов крах только тобой искуплен, фиговая. Ибо что же лист фиговый, меньшего бист, как не прообраз ее, бин накт, нак, потому раби, как не зачаток, не первый шаг, пуговица в идее. Пуговица же внемли живот голый, идея вот. Для отличения шатуна, чад от овец господних, Божье застегнуто чадо на все, а козел расстегнут весь. Коли с ангелами в родстве, муж, застегнись на все. Не привидениями ли в ночи целый бедлам вакантный? Нищие, гении, рифмачи, шуманы, музыканты, каторжники. Коли взять на вес, без головы, чем без пуговицы, Санкюлот, босяк, от пугача к сен-жусту. Если уж пуговица пустяк, что ж, господа, не пусто? Для государства она, что грунт, древу и чреву фунт стерлингов,
оборвется голь, бунт погреба разносят. Возвеселись же, матерь, коль пуговицу носик, знак добронравия. Мой же рос явственно горбонос в нас. Дальше от пуговичных пустот, муза, от истин куцых, от революции не спасет пуговица, да рвутся ж все, коли с демонами в родстве, бард, расстегнись на все. Здесь кончается ода пуговицы и возобновляется повествование. Город грядок, Гамельн, нравов добрых, складов полных, Райгород. Божья радость, Гамельн, здравых город, правых город. Райгород, Пайгород, всяк свой пай берет, Зайгород, загодя закупай город. Без загадок город, гладок, благость, навык город, Райгород. Божья заводь, Гамельн, гадок бесу, сладок Богу. Райгород, Пайгород, Шмидтов-Майеров царьгород, старшему уступай город. Без пожаров город, благость город, Авель город, Райгород. Кто не хладен и не жарок, прямо в Гамельн поезжай город, Райгород, горностай город, Байгород, вовремя засыпай город. Первый обход, с миром сношения прерваны. Спущен ли пес, спущен ли кот, предупреждение первое. Судари, выпрягайте слуг, трубочку вытрясай досуг, труд покидай верстак, Morgen ist auch ein Tag. Без десяти, уши законопатить ватой, учебники отнести в парту, будильник напять. Лавочник, оставляй мелок, бюргерша, оставляй чулок и оправляй тюфяк. Morgen ist auch ein Tag. 10 часов, 10 часов, больше не междометие. Вложен ли ключ, вдет ли засов, предупреждение третье. Библию закрывай, отец, бюргерша, надевай чепец, муж, надевай колпак. Morgen ist auch ein спят. Гамельнцы. Сны. Глава вторая. В других городах моих, через край город, мужья видят дев морских, жены байронов, младенцы чертей, служанки наездников. А ну-ка, Морфей, что гамельнцам грезится? Безгрешно. А ну! Востры да недюжи. Муж видит жену, жена видит мужа, младенец сосок, краса толстощекая, отцовский носок, который заштопала. Повар пробует, обер требует, все как следует, все как следует. Вдоль спицы петля, так все у них плавно. Павел видит Петра, а Петр видит Павла. Конечно, внучат, дед, точку прозаик, служанка очаг и добрых хозяев. Каспар — заповедь, пастор — проповедь, не без проку ведь спать, неплохо ведь. Пуды колбасы — колбасник со шпеком, суд видит весы, весы же аптекарь, наставнику — трость, плоддел его швейных — швецу, псу же — кость, ошиблись, ошейник. Стряпка щипанная, прачка плисовая, как по писаному, как по писаному. А сам бургомистр, что в яве, то в дреме, раз он бургомистр, так что ж ему, кроме как бюргеров зрить, вассалов своих? А сам бургомистр своих крепостных. Дело слаженное, платье сложенное, по положенному, по положенному. Лишь тон мой игрив, есть доброе в старом. А впрочем, чтобы рифм не стаптывать даром, пройдем, пока спит в чертог его. Строек царь прочно стоит, и нашего стоит внимание. Замка не взломав, ковра не закапав, в богатых домах что первое? Запах. Предельный, как вкус, нещадный, как тора, бесстыдный, как флюс, наружу актера. Вся плоть вещества, щита в переплете шагреневом, вся вещественность плоти в нем, гниль до хрящей,
проказы не шутят, ни сущность вещи, вещественность сути, букет ее все, есть запахи хлещут, ни сущность вещи, существенность вещи, ни сущность вещей, о, и не дневало, гнилых овощей, так пахнут подвалы, ему предпочту, дух сытости дивный, есть смрад чистоты, весь смрад чистоты в нем. Не запах, а звук, мощный громогласный звук, замшую рук по бархату красных перил, а по мне смердит изобилие, довольством вполне, а если и пылью, не нашей, с весной свезут, так уж что ж нам, не нищий, сквозной, а бархатный, штофный, портьерный. Красот собранием, скопом красот и чистот, а если и потом, добротным, с клеймом палаты пробирной, не нашим козлом, а банковским, жирным, жилетным, не дам. По самое небо, о ненависть, храм стоглавый тебе бы, за всех и за вся. Засову не сняв, замка не затронув, заметил, что в снах засовы не стонут, замки не гремят, врата без затвора, сон, дома без врат, все тени, все воры в снах. 100 невест тебе, все с запястьями, безответственно, беспрепятственно. Все час жениха, за кражи, за взломы, пустить петуха в семейные домы, в двуспальных толстух, в мужей без измены. Тот красен петух, как стяги, как стены в иных городах. Засова не сняв, замка не затронув, посмотрим, как здрав в добротных хоромах своих бургомистр. Домовит, руминист, баю-бай бургомистр. Завершенная седмица бургомистрово чело. Что же мнится, что же снится бургомистру? Ничего. Ничего, как жир горы Потта, то есть бюргеры. Спи, жирна, спи, верна, бургомистрша жена, бургомистрова синица, переполнившая зуб. Что же мнится, что же снится бургомистрше? Хорошо б аспирин ты вырвавши. Бюргеры и бюргерши, той пропавшей без вести, этой Цезарь рядышком, женщине ж порядочной, ничего не грезится. Спи, усни, им не верь, бургомистрова тщерь, соломонова пшеница, косы реки быстрые. Что же мнится, что же снится дочке бургомистровой? Запахи, шепоты, все и еще что-то. Напасть. Глава 3. Тетки-трещотки, кухарки-тараторки, чипсы, кошелки, бабки-балаболки, сало для рекаря, трав для аптекаря, свежего красного, легкого для пастора, последней дойки, девки-маслобойки, ядреной крупки, стряпки мясорубки, счастье, здоровье, сил на 3 месяца, свежих воловьев жил для ремесленников. Тетки-трещотки, торговки-горлодерки, кофты на байке, хозяйки-всезнайки, свежая требуха, живого петуха, масляна не суха, сердце для жениха. Сливки-последки, соседки-добросетки, свежего следничку, советницы-сплетницы. Взвесь, коль не веришь, жарь не ужарится, гусиных перьев для нотариуса. Овощи да с гряды, совести для судьи, курки-цесарки, невесты-перестарки, свежие с постельки вдовицы-каратильки, мни да не тиской, рдянь не редиска, полушка с миской, мозгов для бургомистра. Что хотите, то берите, подолы, копора, поварихи-разберихи, румяные повара. Носы приплюснутые, чего бы вкусненького, ладошки ширмочками, чего бы жирненького, выловить, выудить, выведать, выгадать. Все чехлы посняли с кресел, а гостей, а гостей, нынче пекарева крестят, новостей, новостей.
Я в тихоне, один в трахоме глаз, другой пенится, сидни кофейницы. Женишка-то чей постарше, а наряд, говорят, что почтарше, говорят. Язвы шнырялы, кляузы обмиралы, на площадь сор неси, козницы, корницы. Нацепил зеленый галстук, ловелас, мясник с тещей поругался, а у нас, редкости, хитрости, кек-хе-кхе, кхи-кхи-кхи, бургомистрова-то Гретта, не того, третью ночь сидит до свету, каково? Свечку жжет, век свой жжет, счастье ждет, в гроб пойдет. Скатерти одних стрепуда, чай одна, ни за кем отцу не буду, ни жена, грех-таки, стыд-таки, кек-хе-кхе, кхи-кхи-кхи. Поглядеть одни костяшки, не в соку, к нам на чашку, кофейку. Клуб женский закрыт. Суп перекипит. Город грядок, гамель нравов добрых, складов полных. Мера, священный клич, пересмеялся хныч, перегордился в грязь, да соразмерит князь милость свою и гнев, переовечил хлев, перемонаршил бунт, цивилист Гонгезунт. В меру сочти и взвесь, переобедал резь, лысина перескреб, перепостился гроб, перелечил чума, даже сходи с ума в меру, щелчок на фунт, цуфель из тунгезунд, в меру и мочи сметь, перезлословил плеть, но и не перегладь, только не передать, не перечерез край, даже в мере знай меру, вопрос секунд, цуфель из тунгезунд, в меру. Им рейхтен масс, верный обманет глаз, в царство давно химер, вера и глазомер, меры и сантиметр, вот и разумных лет лозунг наш тугенбунд. Цуфель ист ум не красоты одной, сало слышишь, вреден излишек, переполнение же складов рисом, следствием крысы. Сага и сало, и мыло в меру. Господи, даруй! Так и гремит по всему базару. Склады, амбары. Так, чтобы в меру щедрот, немного чтоб и немало. Так и гудит по живому салу. Склады, завалы. К вам сытым и злым, к вам жир и нажим. Злость сытости, сплев с накрытых столов. Но в том-то и гвоздь, есть голода злость. Злость тех, кто не ест, не есть надоест, бессильных не злобь, крысиная дробь, злость тех, кто не сыт, сегодня рысит, а завтра повис крысиная рысь. Не сыт и не спит крысиная сыпь, по сытеньким прыг крысиная прыть, дом, склад, съедят, да крох, крысиный горох. Зря крал, зря клал, зря греб крысиный голуб. Сказок довольно, слушать Герольда, всех, кто отчизне сын, оповещаю сим, не углубляясь в частности, Гамельн в опасности, горний и дольний, слушать Герольда, все и семижды все знайте, на волоске, вот уже рвущимся наше имущество. Слава и класс! Граждане, глаз девы, словес нетратящий, постановление ратуши, будь то хоть бес, хоть жид, тот, кто освободит город от тьмы крысиной, в дом бургомистра с сыном вступит. Прошу понять, сын означает зять. Треск барабанный в гамельне Анно Домини. В тот же час вините будущника, что ж он не усторожил, в город медленно входил человек в зеленом, с дудочкой. Увод, глава 4. Тирелей по рассадам германской земли, Тирерам по ее городам, красотой ни один не оставлен. Прохожу, госпожу свою музыку славлю. Нынче здесь, да и то в половинку не весь,
Тирирам, завтра там, и хотя повсеместно оболган, старый мал, равнодушно никто не внимал, и никто не отказывал в долгом взгляде вслед. Только там хорошо, где нас нет, сердце лов, только там хорошо, где ты нов, незаведом, недознан, невызнан. Прижились, эта слизь называется жизнью. Переезд, не жалейте насиженных мест, через мост, не жалейте насиженных гнезд. Так флейтист, провались бережливость, перемен, так павлин не считает своих переливов. Терели, провалитесь мешки и кули. Терели, проломитесь мучные лари. Вместо гамельнских флейт и неферма, переступ, лип и круп, есть индийские пальмы и перлы. Перелив, человек не ключарь кладовых, половик, червь, а не человек тыловик. Это гамельн, а есть Гималай, райский сад. Так да сяк, этот шлак называется раем. Оторвись, по дорогам цветет астролист, отвались, по оврагам цветет барбарис кисловатый. Лишь бы сыт, этот стыд называется свято. Крыса с мест, не водитесь с сытостью съест. Крыса с глаз, осаждаемый сытостью, сдаст шпагу. А крысоловых злословят. Дело слов — крысолов. Крысолюб — значит, любит, коль ловит. Крыса... Что ж мы, в чем дело ж? Тошно, приелось, вкусно ж. В чем тайна? Скучно, крайне. Без борьбы человек не живет. У меня отрастает живот, до колен, как у царских крыс. У меня так совсем отвис. Без борьбы человек не жилец. У меня разминулись жилет с животом, не разлад, а брешь. У меня объявилась плешь. Житие не жизнь, разучился грызть. Не поход, а сласть. Разучился красть. Утром булки не меньше двух. У меня пропадает слух. У меня пошатнулся зуб. У меня остывает зуд в зубах. Без слуги не влезаю в башмак. Есть дорога такая, большак. Без борьбы и овраг острог. Хорошо без сапог. Не поход, погост. У меня отсыхает хвост. Полдень клёцки не меньше трех, у меня так совсем отсох. Без обид, без злоб, назревает зоб. Чуть обут одет, уж опять обед из трех блюд. Знали б, заверсту не пошли б. Помнишь странную вещь, башлык? Шип да стык, штык да шлык. Без слуги не влезаю в обшлаг. Есть дорога такая, большак. Больше сил моих нет, упас. У меня заплывает глаз, у меня отпадает слог. У меня так совсем затек мозг. В Москву, в Карлсбад, у меня оседает зад. У меня по утрам прострел, у меня так совсем осел до земли. Лыжи и к Богу, грыжа и жога. Свыкнись и крышка, сытно слишком. Три денька таких и готов. Начинаю любить котов и купцов. За уши отпрощу. Завтра дочку свою крещу. Мне-то все одно, ну а ей, ей целей. Не бивак насест. У меня пропадает жест. Где-то инт. Начинаю вдаваться в винт. Различать твое. Запирать белье. Без штанов махал. Начинаю вводить крахмал в туалет, самолично вощить паркет. Господа, секрет, отвратителен красный цвет мне. Нам всем от стыда засыпаю в семь. Недурен наезд, начинаю бояться мест под мостами. Масс, материнских глаз, ну а я стрельбы. Отчего у дворян гербы, а у нас гладко, как швабры. Взятки, подагра, в трюмбы, в громбы, тумбы, пломбы, в самой громбы, да в самый шторм, перекорм.
все назад чуть съем. И, естественно, после схем, диаграмм да в склад. Обращение к эмирату устарело. Веду седин, предлагаю вам господин, господин гражданин, для форм. Перекорм. Пересып, ели б досыта, не пошли б, спали б домертво, не прошли б ни километра, ни шестой. Перестой. Чудо ж делают не присев, перепев, пересест. Не жалейте насиженных мест, перемен, не жалейте надышанных стен, звезд упавших, и тех не жалейте. Мертвым мир, выход в мир, вот по этой, по самой аллейке, чуть левей. У меня 50 сыновей, как один. У меня проржавел карабин. К черту всю быль с ее 300-летним линдами. Идем завоевывать Индию напролом. У меня недостроенный дом, строен мир. У меня недоеденный сыр. Выше нос уже не переплюнешь. Переплюнь. Синь, в июнь, в новизну, и к тому новолуньешь, чтоб шагать молодцом, выступать нагишом, чтоб сошелся кушак, выступать натощак. Да здравствует полк, клыков перещелк, довольно с нас круп, курков перещуп, крысы, марш! Нам опостылил домашний фарш, свежесть которой 300 лет не свежа уже, шагом марш, кто не прокис, окрысься! Нам опостылил молочный рис, погорячее в ранцах, 3 миллиарда индийских крыс, великоокеанских. Ждут лихорадочные раи крысьего штурмом Дранга, с кошками мускусными бои на побережьях Ганга ждут. Не до слоек, не до колбас гамельнских, венских, пражских. Мы на вселенную, мир на нас, кто не пропах, отважься. Вот они слойки, сдвинься, стройся, вот они смальцы, щерься, скалься, ни крупинки не припрятавши, шагом, шагом мимо ратуши, чванься, пышься, высься, ширься, мимо рынка, мимо кирки, мыслью, вестью, страстью, выстрелом, мимо дома бургомистрова, а на балконе, ах, а с балкона, вроде ожога, вроде поклона, вроде шираза щечного, кажется, розу поднял флейтист. Дело вежливости, не задерживаться, вышел радоваться, не оглядываться. Вот он в просторы лбом города крайний дом. А каем, грани с граней, кайма из каем, отстаем, вот и рифму к тебе, а каем. Скороход, 7000-милевых флот, обогнавший нас раз, навсегда, дальше глаз, дальше лба, бредовар, растопляющий всякую язь, акивоск, дальше всех наших воплей тоск, тоскомер, синим посенью 8 в уме, как по аспиду школьной доски, давший меру и скорость тоски, акохват. Ведь не зря ж у сибирских княжат ходит сказ о высасывателе глаз. Ведь не зря ж это жгучая женская блажь, орт и стай по заглатывателю тайн. Акаим, акадер, акарыв, аколом, ох, синим синё око твое акаем. Вышитого вей, допроси строевых журавлей, в галян допроси столбовых каторжан. Он за ним... Он же, ну а за, он же Джаным, здесь нельзя, увезли меня за горизонт. Шел или спал, штиль или шквал, рус или сет, наш ли уж свет? Дали не те, ели не те, горы не те, гулы не те, наш или тот, час или год или три, сколько же шли? Даль не та, пыль не та, синь не та, тень не та, плыл и мчал, Гамельн квартал, Гамельн проспал, Гамельн читал сказки. Весьма не новая сказка Леви Ганновера. Лес не тот, куст не тот, дрозд не тот, свист не тот. Юн как Ахилл, Гамельн гостил, Гамельн простыл,
Ганин учил в книжке, пока мест тамбуром тетки. С меня-то Гамбурга хватит. Вздох не тот, ход не тот, смех не тот, свет не тот, синь, а не бел. Гамин пробел, Гамин прозрел, блюдо не ел. С пивом в одном приятном обществе Хамин братан, славный кусок. Гамин, дай срок, Гамин, заскок, Гамин, отек мозга, внимание требую. Гамельна просто не было. Пыль, мель, моль, нуль. Говорю вам, не те холмы, не Германии, много далее, не Германии и не Галии, а дурманины, знай да взмахивай, не Германии и не Влахи. Тише тихого, дольше длинного, коль не Скифия, значит, Индия. Индостан, грани с грани, страна из стран, синичан, это ночь твоя, Индостан. Здесь на там, променявший и дай на дам, гамма-гам, восходящее прямо в храм, рис, маис, промываемый девой из кувшина. Тишина твоя, Индостан, как стрелок после зарослей и тревог, в пушину, в тишину твою, Индостан, человек. Пагоды купола, что-то синим синё, рисовые поля, пальмовое вино, с первоначальных бед, с первоначальных дрем, детский крысий бред с сахарным тростником. Миру, который год, миру, который миг, перец в ветрах цветет, сахар в ветрах шумит. Не целина, шагрень, у синевы налет сливы, четвертый день и не который год. Смол, гул, вол, мул, не полотно, резня, красок, да тварный ил, творческая мазня, гения, проба сил. Демона в первый раз молотом о кремень, миру четвертый час и не который день. Девы, ганга, древо, манго, индиго, первый цвет, Индия, первый крик твари, вперись, поэт, миру четвертый миг. Час предвкушаю, смяв, время, как черновик, око последний взмах, и не который миг миру. Так-таки зудит, что-то будто бы точно вид этой местности мне знаком, чем-то пагода на закром смахивает, тюрбан, брамин. Что за Индия, где Авин на Авине? Бомбей, базар, дервиш с кобры, и амбар на амбаре, дворец Раджи. Вот так тропики в поле ржи, черным по белу по складам. Пальма, мельня, бамбук, шлагбаум, кондор, коршун, маис, горох. Мы от Гамельна в четырех милях, горсточка, а не полк. Кривотолк, рвите шкурника, чтобы смолк. Крив и кос, тот, кто в хоботе видит нос собственный, и в слоне закром, крив и хром. Хлеще, хлеще, рассыпай нежи хроматические гаммы лжи. Лжец и трус, тот, кто в будущем видит груз, мертв и сгнил, тот, кто идучи видит тыл, собственный и в просторах порт, переверт, передерг, верьте музыке, проведет сквозь гранит, ибо музыки динамит младше, все на единый фронт, горизонт, озеро, яхонт, розовым взмахом, видишь, санимбы, ибис, фламинго. Синее топит, зеркало тропик, кротость в сапфирах, лотос, папирус, в воду, как в спальню, озеру пальмы, низкопоклонство. Смоем, напьемся, соком лотосовым, покой. Водопой, дальним варевой постой, спят и выпьют. Говорю вам, что это пруд гамельнский, 300 лет как сгнил. Крокодил сбудется, близится, лужится, жижится.
шелком ластится. Головастики, безголовым и главарю, головастики говорю, словарю, смыслов нищему корчмарю. Делу рук, кто поверит, когда есть звук, царь и жрец, говорю вам, что это лжец, лжец, агент. Лжет не музыка, инструмент, то куншант. Лжет не музыка, музыкант, о, обоссот. Говорю вам, что это топи, гать. Пусть так, лучше музыка, чем мышьяк. Смерть, что в том, лучше озеро, чем закром, сплыл, чем сгнил. Тина, полна, коралл, берил, изумруд. Ведь не в луже, а в звуке мрут. Что тело, тень и тень, век тела, пены, трель, нирвана, вот он сок, ствол пальмы, флага шток. В мир арок, радуг, дуг, флагштоком будет звук. Что руки, мало двух, звук штоком, флагом дух. Есть слышу, вижу сон, смысл выше, ниже тон, нижайший. Тело взмет, и тихо, нота нот, воздух душен, вода свежа, где-то каждый из нас раджа, в смерти, с миром глаза смежи, этой Индии мы раджи, раджа на радже, но крыш тех уже никто и нигде, круги на воде. В ратуше. Глава пятая. Тайные, статские, здравствуйте, рацкеры! Старого Гамельна стены избавлены от дровых жильцов. Праздник котлов, шествие противней, крысы утоплены. Не был цезарем бы, стал бы поваром бы. Бейте в сковороды, бейте в сковороды! Дням беспрепятственно радуйтесь, рацкеры, ибо очищены склады от хищников, головы от идей. Сковороду бей! Иллюминации празднуйте, рацкеры, цукром с цикорием, чудо-викторию, без кулаков, без пуль, праздник кастрюль. Рацкеры дожили, крысы уложены, сладко ль, солоно ли, делать нечего, вам исполненное, мне обещанное. Трепеток, шепоток, раты в кость, геры в бок, щеки мак, брови еж. То есть как? То есть что ж? Полка с мопсами в лавке глиняной. Что же, собственно, что же именно? Ясно и точно, без нечто и где-то, в собственность деву по имени Гретта. Гретту? Не Гретты у нас и нет, в землях живем германских. В городе Гамель не столько ж Грет, сколько, к примеру, Гансов. Ганс или Гретта? Не Гретта, так Ганс. За волнами в реку, в Гамельн за Гретами, контраданс, коль не Ганс, то Гретта, выйдет тебе суженая. Выводками, дюжинами, не косорукий, да не слепой, уж себе Гретту сыщешь, выемка, все на один покрой, в ямку и прыщик в прыщик, оспа в оспину, чутка в чуточку, чью же, собственно, Гретту, шутите? Чью же думали высвистывал Гретту, как не бургомистров? Кипяток, топотеж, раты вскок, геры в леж, раты вык, геры в чих, и шутник, и жених. 100 кабанов захрюкало, заколыхали брюхами. Ой, насмешил, утешил же, заполыхали плешами. В эдаком фартучке девоньку, так-таки, с коробом почестей девоньку. Точности. Раты в фырк, геры в ферт, ну и франт, ну и ферт, очи в усь, щеки в глянц, ну и гусь, ну и ганс, с кузовом серебра девоньку, сели, полную житницу девоньку, жните же, нотный тюк, штанный клок, ну супруг, ну зятек, уж и шустр, уж и быстр. Ржет без чувств бургомистр. Наспех да наскоро свадебку, рацкеры. Первую в городе девушку, боровы.
Будь то хоть бес, хоть жид, тот, кто освободит город, хоть слеп, хоть спятил, в дом бургомистра зятем вступит, в графу особ в городе первых. Стоп! Не в хороводе, небось, дуда? В думе, шашком, анданте, только про беса и про жида, где ж про музыканта сказано. Как завершен обряд, милости просим, братья. Всяк музыкант у нас свадьбе рад, только не в роли зятя. За музыканта, за нотный крюк, звук, флейтяную дырку, где ж-то видно, чтобы вдруг да с музыкантом в кирху. За музыканта, за первый ком дочку, милей ковач мне, что же идет-то естюком нотным на ложе брачном? За музыканта, за голый боб, может, в краях незнамых, только не слыхал Гамельн, чтоб за музыкантов замуж. Что есть музыка? Щебет птах, шутка, ребенок сладит. Что есть музыка? Шум в ушах, увеселенье свадеб, беспоследственный дребезг струн, скука и крики браво. Что есть музыка? Не каплун, а к каплуну приправа. Забывается, молод был, сам загибал приловка. Мешанины из бычьих жил, дерево и сноровки, околпачивающий пар. Нет, музыкантов кормим для того, чтобы пищевар в нас протекал проворней. Полегонечку за певцом, да чтобы женский пол был, две-три арики перед сном, только не очень долго. Что есть музыка? С первых нот, чтоб вам, братцы, кончить? Ну, а я так наоборот, только вы чтоб погромче, побасисти. Рано встав, да коли восемь ртишек, превышение всяких прав, гет ты себя не слышишь. Музыка, грих с лентами, шлиф, к зёву позыв, так перелив. После сальцы пирожное из пустоты в порожней. Не осведомлены, префект, музыка есть аффект, аффектации неких чувств, коих и нету. Хам, мол, кто не чувствует. Как ни тщусь, что-либо кроме гаммы, беспоследственно, факт есть факт, музыка есть антракт, рукоделие праздных дур. Что до меня так стойко, пуще всяческих увертюр, мне по нутру настройка передонами. Фонд есть фонд, музыка есть афронт, смыслу здравому, вящий вздор, нежели чулок с ажуром. Выше высказанное вздор, истина есть, скажу вам. Думали гриф с лентами, шлиф, к зёву позыв, так перелив, музыка. Тиф, музыка, взрыв, постепи скиф, жил перерыв. За головню да голыми, хвать, из огня да в полыми. Пострашнее, чем шум в ушах, грезы глаза зажмури. Музыка — это банка в крах, раскрепощение фурий. Приглашается папа Пий на Рождество предместий. Кватор четырех стихий, раскрепощение бестий. Рабской сущность унтергрунт, музыка есть бунт, бунт архангела, бунт скота, бунт галуна в передней. Не невеста, клоком фата, за фортепиано ведьма. Лучше шулера пощади, чем музыканта. Дрема в креслах, бесы на площади думской и бесы в доме. Женской сущности септаккорд, музыка есть черт. Лупоглазого шкалера в пасмах кулак под дому. Что есть музыка? Сера, Рацгеры, вот вам гамма. В оперении райских птах демоны, штирпун тетте. Что есть музыка? Тайный страх тайного рата Гёте пред Бетховеном. Брови вверх, краска в нос, раты вперх, геры в чёс, раты в крёхт, геры в чёх. С нами фохт, с нами бог. Только талант не признан, Разгер от романтизма, новорожденский розов и филомелы прозван. Музыка в малых дозах — это не так серьезно. Бурга же мистер величав льдист, вас говорит артист. Темпе пассати, Разгер, сядьте,
шутки за рюмкой, Думсгеры, Думти, можно ли непостижим Господь за музыканта плоть нашу? В городе, впрочем, одна семья Гамельн, и так в семействе Гамельнском местоименья я нет, не один, все вместе. За исключением веских благ я означает всяк. Славное слово, есть в нем прок, всяк, так и льнет шубейкой. Автор уже этих скромных строк, озолоти, убей хоть, только одна в нем, зато моя, буква понятна, я, необоримая, так алмаз жив в чистоте пожара, неповторимая, что есть ас, что не бывает парой. На языке невозвратных рас ас означает раз, азры. В городе Гамельне лишь азы, впрочем, язык прикусим. Страшное слово, страшней грозы в полночь, гостей за гуси. Я в пожирающем большинстве, я означает все, как у соседей, как у людей, не мое дело, все так. Автор же, ясновидцу лжей, око из самых светлых, только одна в нем, прошу понять, буква доступна, ять. Я, нагруженная по края, яблонь, снимай, не снимешь. В Гамельне ж вместо именья я, мы, лишь тогда не мнимость. Ни глухонемость, ни пень, ни тын, с буквы когда ворши. Право гигантов, за музыканта это пикантно, это пикантно. Время пропало, место пространства, за зубоскала, за голодранца. Без будущего за дудочника. В доме гнусь, в лавке долг, черный гусь, белый волк, с крыши душ, в спальне штрант. Кто ваш муж? Музыкант. Рук вместо платы, плеск вместо мяса, за звездохвата, за лоботряса. В грезы да в планы первенца кутай. За великана, за лилипута, за опусника, за фокусника. Вечный иск, все в ломбард, крысий писк, квинт да кварт, деток кладь, гельт из зант. Кто ваш зять? Музыкант. Дудка, для этого нужен дых дюжий, весь день дудишь-то. Незатруднительно в молодых летах, а что с одышкой? Не пригодишься и нужники чистить, в слепцы с жестянкой, а не оплатные должники. Все они музыканты. Рацкеры белым полнится гневом, первую в целом городе деву, первому браво, встречному ново, за крысодава, за крысолова, без сахарника, за каторжника. Общий ров, гроб в обрез, ни венков, ни словес. Помер прей, ундекант. Кто был сей? Музыкант. Самущины, сумятицы, глазки обычно в маслице, губки обычно бантиком Рацгера от романтики. В городе Гамельне вечных благ нет, хоть земных и густо. Гения с Гамельном тот же брак, что соловья с капустой. К розе приписана соловью страсть. Изменив пенатом, над соловьем моим слезы лью, а соловей женатый. Гения с Гамельном, где же такт? Вкус ни в родстве, ни в тоне. Невразумительнее есть ли факт, чем соловей в законе? Брак — это за борт, за несть, залечь, закись, тюфяк, свинина. Не небожителя слышу речь, други, а мещанина. Сам бургомистровый рад бы влезть туфли, так я предместье, но небожителю что за честь? Звать бургомистра тестем. Многозначителен, так красив, высокосерд, так знатен, миродержателя сыном быв, стать бургомистра зятем. Кухонку, куколку, кольчика только-то, что не для лириков гименей вам и ребенок скажет, остепенившийся соловей, недопустимый казус. Коль небожители в царстве тел, ни лоскутка, ни дыры, вам ибо правильный был раздел благ при начале мира, нам только видимый, вам же весь прочий, где несть болезни,
Коль божество в мясники не лезь, как в божества не лезем. Вам не родерствовать, нам родить. Здесь близнецы, там тройня. Но музыканту счастливым быть попросту непристойно. Так предоставьте же сладкий кус обыкновенным смертным. Ваша амброзия слаще уст женских и чище нектар. Иерофанты в грязи колес, боги в чаду блудилищ, плачьте и бдите, чтоб нам спалось, мрите, чтоб мы плодились. А бургомистрову дочку план дальний другим заменим. Впрочем, в подобных делах профан не ожидаю мнения следующих. Подразрумянился весь совет, в бище понапружили, в гамельне собственных мыслей нет, только одни чужие. Не мудрено, на земле живут, не в облаках витают, да и чужих не сказать, что пут, только одна. И та ведь авторская, шепоток вдоль стен, что бы ему взамен? Что-нибудь нужное, удочку, дюжину недорогих носков, туфельку для часов, что-нибудь на стену, краску и масляный кайзера на коне, дело ведь не в цене. Нодную папочку, тросточку, на плечи что-нибудь из тряпья, кисточку для бритья. Так себе, чуточку, штучно, посуточно, не предворешь в глуши, главное от души, самую капельку, крохотку, крапинку. Каб на лицо сюртук, я б предложил утюг, прочный, дешево. Главное пошибом взять, для подобных бар жестный лучший дар. Прочее дорого. Дешево, здорово, без роковых затрат, в дельности аттестат. Деньги без вкусица, каперцы, устрицы, не диабет, не фрит. Гений мечтами сыт. Доброе мнение, вот она гению, плата, кошель похвал. Смертный дороже бы взял, стало быть, аттестационный лист. Эврика, в руки бейте, коль по призванию он флейтист, значит, футляр на флейту, раты в плеск, геры в хлоп, ну и мозг, ну и лоб, гейбен фрист, липхас спар, раз флейтист, так футляр. Слажено, сложено, замшевый, кожаный. Для музыкальных душ также приятен плюш, стало быть, плюшевый, рацгеры кушанье стынет. Коль нежность цель, так же нежна фланель. Главное умысел, в траты не сунувшись, чтобы от души к душе, как из папье-маше, кабы малейший какой в душе прок был, у всех была б. А в переводе папье-маше жеванная бумага, хоть не корова, а на жую, боги арты замажем, так же, как критика соловью, жвачкой, притом бумажной, чистой, без примеси. Принято, принято, хлопковый, рисовый, браво, подписано. Не проскочил в зитье, но человека чтя и в музыканте, разгеры встаньте, девы монет не тратящей постановление ратуши. Гамель не в царстве душ, раз музыкант не муж, раз музыкант не зять, в названной отказать девушке в царстве цен. И предложить взамен нечто из царства чар. На инструмент футляр, жвачно-бумажный, ибо не важно, что. Вещество лишь знак Гёте, а важно как. Тих, как мех, тих, как лев, губы в смех, брови в гнев. Выше звезд, выше слов, во весь рост, красолов. Раз музыкант так мод, дудки не бережет дудочник, треснет, свистнет, чехол и ненавистник, он и футляра кол. Раз музыкант так гол, чист, для чего красей щит, гнойники скрывают, кто из всего и все в мире чехлы срывает? Нехороша так пнуть, чтоб просияла суть, не в ушиса, а вслух вам протрубят к обедни. В день, когда сбросит дух тело, чехол последний, в день, когда станут льды в душу и без трубы, не в инструменте, в нас,
звук, разбивайте дудки, зорче всего без глаз видящий, самый гудкий и благодарный зал грудь никогда не мал. Не соловью беречь горло, три капли на ночь. Что до футляров в печь, или наденьте на нос, рацгеры. Долги им жду, дочь бургомистра, жду. Зашушукали шу-шу-шук, за каких-нибудь 10 штук жалких, благо бы крыс, мышей, не видать, как своих ушей. Грета, Грета попалась в сеть, лучше уши свои узреть, нежели душу. Камыш шурши, не видать, как своей души. Детский рай. Глава 6 и последняя. Розен ал, студень гол, а будильник зол. В школу, в школу, в школу, в школу, норд-ост в спину, норд-вест в полы. Не продравши глаз, в класс, в класс, в класс. Жарче шуб, слаще дынь, а будильник дзинь, разрывай, рывай глаза, спать нельзя, нельзя, нельзя. Собирай, бирай мозги, тьма не сги, не сги, не сги. Ногами в чан, под кран, под кран. Ни романа, ни драма, скучна весьма, из-под крана смывайте румяна сна. Готы идут и гунны, но, говоря разумно, так от готов и гуннов, а мир был мал, что осталось? Хороший бал, гул да бал, гун да гал, спутал в лед, гал да год, год да гал, слишком мал, гун да год, бутерброд. Гунны конные, ножки гнуты, в фунте 24 фута, плюс на минус выходит плюс, цезарь немец, сейчас проснусь, спит сурок, спит медведь, спать не сметь, не сметь, не сметь. Спит мертвец, спит индус, отосплюсь, просплюсь, просплюсь. Буки ас, щелки глаз, сотни ос в ноздри, в нос. Наста лет, наста мод, мой завод, завод, завод. Рухнет дуб, рухнет трон, заведен, веден, веден. Сотни лет, сотни мод, а что дальше будет? Скажет тот, кто будильник будет. Что есть час? Что есть год, ведь и кратер глохнет, скажет тот, кто будильник грохнет. Час пропал, день сгорел, а будильник цел. Были долы, выросли горы, нынче в школу, завтра в контору. Где вы, пчелы, где вы, зубрилы, нынче в школу, завтра в могилу. Утомительней мышкары, школяры. Что это? Новый звук. Книги летят из рук. Мимо и прямо в печь. Руки хотят от плеч. Слезы хотят из глаз. Сало упало в таз. Мыло упало в суп. В школьную морган-зуб. Звуки, звуки, как из лейки, как из тучи, как из глаз. Это флейта, это флейта, это флейта залилась. Скоки, скоки, как и стойло, топот, прип, притоп, топот, прят. Флейта, лей нам, флейта, пой нам, жеребят, козлят, телят. Вольница, конница, школьники, школьницы. Что ливень с суков, что щебень с горы, со всех чердаков, горох детворы. Школьник, вздор, бальник сдан, ливня, ливня, барабан. Глобус сбит, ранец снят. Щебня, щебня, водопад. Всплески, всплески, как из шайки. Атлас, старься, грифель, жди. В роще сойки, в роще зайки, в роще белые дрозды. Крики, крики, так примером рты и глотки растворя, дикари миссионерам заедают жития. Детвора, золотых вечеров мошкара, дикари, голосистых прудов пескари. Прочь из нор, мотылек не сурок, не бобер, прочь из школ, ведь еще первоцвет не отцвел. Есть у меня не в службу, а в дружбу, для девочек куклы, для мальчиков ружья, глубокая ловля и быстрая гребля, для девочек иглы, для мальчиков кегли, наряд и доспех, и вафли для всех. Птичкам рощицы, рыбкам озерцы, на все особи, на все возрасты.
младшим сладости, старшим пряности, на все тайности, на все странности, блеск больно глазам, Эдем и Сезам. Под родительскую крышу вы там-там бессонны слышали? Под родительскую кровлю кто щербет блаженный пробовал? Дом — тесный загон для львов и для жен. Есть у меня, сказал так в ладони, для девочек лани, для мальчиков кони, плоды Соломона и розы Саати, для мальчиков войны, для девочек свадьбы. Весь мир нараспев и ласка для всех. Рыбки в лужице, птички в клетке, уничтожим ты все отметки, рыбкам озерце, птичкам лето, уничтожены все предметы. Рождественский стол, древнейший из школ. Говорят, что он в зеленом. Где ж он? Я иду за звоном. Он в жару меня баюкал. Где ж он? Я иду за звуком. Я за красную фатой, я за старшую сестрой. Говорят, что рай далеко, я не выучил урока. Что-то боязно мне втайне. Я за дальним, я за крайним. Я, чтоб детство наверстать, не остаться, не отстать. За отчаявшимся кладом, я за славой, я за стадом. Все равно домой нельзя уж, я так за море, я замуж. Потому что в школе бьют, потому что все идут. Ночевать хотел бы в сене, я за Францем, я за всеми. Воевать хотел бы с львами, я не знаю, ноги сами. Потому что фатер бьет, потому что все идет. Колотушки и те в миндалинках, погремушки для самых маленьких, сказки пастора рассмешишь и романтики для больших. На всякие нужды, на всякие вкусы, для мальчиков пули, для девочек бусы, на всякие жажды, на всякие масти, для мальчиков икры, для девочек страсти, без свах, без помех и письма для всех. Говорят, что он заводит, топит, врачей народит, заведет, потом загубит, раз не может, так не будет хуже. Влад так не злодей, Влад так без проповедей, хорошо еще, что вместе кучей, а сказать почисти, то с воды идет, то свыше. Где ж он? Ничего не слышу, ни губ-губы, ни дуду, все идут, и я иду. Есть у меня все-все, кроме ренты, для мальчиков флинты, для девочек ленты, дозорные знаки и тайные числа, для девочек звуки, для мальчиков смыслы, стих с теми родство и рифма на все. Ветер в полы, мимо школы, целым цирком мимо кирки, кем ни разу не ласкан, да без спроса путаскан, до свидания, классный, до свидания, пастор. Не напишем и не пиши, малыши. Есть у меня, не все перескажешь, для мальчиков радость, для девочек тяжесть. Нежна перелюбишь, умна переборешь, для мальчиков сладость, для девочек горечь. Дно страсти земной и рай для одной. Здесь путы, здесь числа, разруха, разлука, рай сути, рай смысла, рай слуха, рай звука. Точно облачко перистое, шепот Крета бургомистрова. Стройтесь, резвые невестины, сестры, в свадебное шествие. Позабыв о сальных бальниках, за руки берите маленьких. Школьный дом уже сгорошен, на руки берите крошечных, братцев аистовых, не раскаиваться. Вроде благовесто не оглядываться. Вот он, в просторы стай, города самый край. Зарастай, след от ног наших, спросят в Китай, в ранний грай, голоса и шаги заглушай. Вы кусты, не храните одежд лоскуты, ветер ты, голоса и шаги относи, без следа. Говорят, что сегодня среда, день труда, в том краю воскресенье всегда. Жить стареть, неуклонно стареть и сереть, жить врагу, все, что вечно, на том берегу, в царстве моем ни тюрем, ни боем, одно ледяное, одно голубое, под зыбкую рябью, под зыбкую кровлей, для девочек перлы, для мальчиков ловля их, с грецкий орех и ванна для всех. С
спи, усни, спи, исчезнь, жемчуг — чудная болезнь. Хворост сер, хочешь — ал, вместо хворосту — коралл. В царстве моем ни свинки, ни кори, ни высших материй, ни средних историй, ни расовой розни, ни гусовой казни, ни детских болезней, ни детских боязней. Синь, лето красно, и время на все. Тише, тише, дети, отданные в школу тихую, подводную, лейтесь, лейтесь, розы щечные, воду вечную, проточную. Кто-то мел, кто-то ил, кто-то ноги промочил, кто-то вал, кто-то гул, кто-то озеро хлебнул. А вода уже по пальчики, водолазам и купальщицам, жемчуга навстречу сыплются, а вода уже по щиколку, под коленочки норовит, хризолит. Красные мхи, лазурные ниши, а ноги все ниже, а небо все выше. Зеркальные ложи, хрустальные зальцы, а что-то все ближе, а что-то все дальше. Берегись, по колено вяз, хризопраз. А вода уже по плечикам, мышкам в будничном и в клетчатом. Выше, выше носик вздернутый, а вода уже по горлышко, усладительнее простыни, хрустали. В царстве моем нежнейшие дольчи, а веку все меньше, а око все больше. Болотная чайка, младенческий чепчик, а ноги все тяжче, а сердце все легче. Поминай, друзья и родичи, подступает к подбородочку. Хороши чертоги выстроил нищей дочке бургомистровой. Вечные сны, бесследные чаще, а сердце все тише, а флейта все слаще. Не думай, а следуй, не думай, а слушай, а флейта все слаще, а сердце все глуше. Мутер, ужинать не зови, пузыри. Париж, ноябрь 1925 года.